Всем доброго времени суток, меня зовут Лилия Уланова. Сейчас покажу, как связать ручку для игрушки. Для начала нам нужно будет связать пальчик. Сейчас я делаю первую петельку. Делаю центральную петельку, в которую я свяжу 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Теперь каждый из столбиков мне нужно связать по 2 столбика. То есть вот в первый столбик я провязываю 2 столбика без накида, во второй 2 столбика. У меня уже 4 будет столбика. Так, затем в третий, то есть 5, 6, 7, 8 и 9 и 10. Получился вот такой вот кружок. Дальше нужно связать несколько рядов уже в том количестве петель, которые есть. То есть я просто обвязываю без добавления, вывязываю длину пальчика. То есть здесь ничего сложного нет, просто мы сейчас несколько рядов свяжем и получим такой вот маленький пальчик. Итак, вот я связала 3 ряда, я думаю, такого пальчика вполне достаточно. Сейчас ниточку нужно будет обрезать. Так, и пока мы его отложим. Дальше вяжем уже непосредственно саму ручку. То есть сейчас я делаю первую петельку, также делаю центральную петельку и в нее провязываю 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5. Затем нужно сделать также добавление, то есть я в каждый из столбиков провяжу по 2. И у меня получится 10. Я не буду показывать в камеру, я просто только сейчас это на пальчике показывал. То есть всего добавляете и получается 10 петелек. Вот у меня получился кружок из 10 петелек, столбиков. И теперь я буду добавлять еще 5 петелек. То есть в первую я провязываю 2, а во вторую 1 столбик. Сейчас резко сюда. Так, соответственно, в третий столбик 2 столбика, а в четвертый 1. Таким образом, у меня число петель будет уже не 10, а 15. Итак, вот у меня получается кружок из 15 столбиков. Теперь я добавлю еще 5 петелек, и у меня получится уже 20. В первую я провязываю 2, 1, 2, во вторую 1 и в третью 1. То есть я добавляю уже через 2 столбика. Соответственно, в четвертый 2, в пятый 1 и в шестой 1. То есть всего у меня должно получиться 20 столбиков. Итак, вот у меня получился кружок из 20 столбиков, то есть немножко он даже уже загибается. И теперь нужно связать несколько рядов без добавления столбиков. То есть просто 1 в 1. Итак, вот я связала 6 рядов. Получается у меня вот такой вот фрагмент варежки. И сейчас нужно будет пальчик привязать к основе. То есть делаем мы крепление. Лучше где-то в месте, где кончается у нас вязание. Ну не в саму эту петельку, ну где-то рядом.
Или лучше вот даже с этой стороны. Так, и привязываем к самой варежечке. Дальше нужно связать вот эти петельки. Завязываю хвостик, который остался. Так. Здесь столбики без накида, без добавления, убавления петелек. То есть просто сейчас я обвязываю пальчик. Так. Вот я подошла практически к тому месту, откуда начинала. Здесь можно, кстати сказать, вот эту последнюю петельку связать вместе с основной. То есть вот так привязать. Вот, получается у нас вот так вот будет выглядеть. Дальше нужно связать один или пару рядов, просто без добавления и убавления петелек, вокруг вот этих двух деталек. То есть сейчас я обвязываю большую, затем буду обвязывать пальчик. Итак, вот я обвязала саму варежечку. Сейчас мне нужно будет обвязать пальчик. Так, где резкость? Так, и переходим на пальчик. Вот в эту петельку. Ну и, соответственно, обвязывается пальчик, обвязывается варежечка. Итак, вот я связала 2 ряда. И теперь нужно петельки убавить. То есть убавлять я буду через 2 петельки, через 2 столбика. То есть вяжу 2 вместе. И дальше 2 столбика по одному. Затем 2 вместе. И затем по одному. Так. И так нужно ряд провязать, чтобы петельки у нас уменьшились. Итак, вот я уменьшила петельки. И теперь мне нужно провязать 2 где-то ряда при данном количестве столбиков. То есть я просто провязываю все столбики один в один. Ну и так далее. Итак, вот я связала 2 ряда. Теперь варежечку нужно набить, иначе потом это будет просто очень неудобно делать. Так, в данном случае я набиваю остатками от шубы. То есть сейчас я вяжу шубу, и вот у меня мех остался, соответственно, не мех, вернее, даже обрезки. Вот этим материалом достаточно удобно можно набить не только игрушку. После того, как вы набьете, можно набить, конечно, ватой. У меня на сайте есть статья, чем можно набивать игрушки. Можете посмотреть. В общих курсах закладка есть такая. После того, как вы набьете варежку, нужно связать еще один ряд с убавлением петелек. То есть сейчас я вяжу также через 2 столбика вместе, 2 по одному. Затем опять 2 вместе, 2 по одному. Ну и так далее. Теперь нужно 2 ряда связать без убавления петелек. То есть просто один в один. Ну и так далее. Ну вот ручка почти готова. Остается здесь. То есть сейчас я вот эту ниточку обрезаю. Так, и вот с этого места я буду вязать черной нитью. Так, вставляем ниточку. И начинаем вязать. То есть здесь петельки не добавляются. Просто обвязываю ручку черной пряжи. Или какой-то вы, возможно, будете вязать другой.
Итак, вот я связала один ряд, и теперь нужно просто нарастить длину ручки, ту, которая вам необходима. Ну вот я связала ручку готовую, то есть теперь вот этой же ниткой нужно привязать к игрушке.